Софа, ты что там у бабули будешь делать? Не знаю. Чай пить. Ну давай. А я. И я. Пока Марта спит, Софочка здесь играет. Никто ни за что не дерется, все Софина. И яблочки кушает, молодец. Красная газеточка. Да. Я делаю тигринка какая. Тошок. Ага. И что ты тут готовишь, девочка? Не знаешь, всякое разное, да, готовишь? Я разное. Для лошадки третье. Для лошадки приготовила? Да. Умница. У меня еще много есть там. Ничего отвоевывать не приходится. Все твое. А то они вечно с Мартусей не могут поделить какую-нибудь чашечку. Здесь у нее и утюг. У меня гусь. Ага. Какой гусик? Вот так. Котички. Покажи, что это у тебя? Это какая дочек. Ага, цветочки, красота. Они так немного не кусают. У тебя можно это трогать. Они кусают. Это Мартуся. Вы тут... Ладите, не ругайтесь. Нет, все уже, никакой игры. Марта все время надо что-то не то. Мартуся, что там у тебя? Нормально все? Я тут готовлю борщ, это у меня зажарка из лука и морковки. Я вот в овощной бульон кидаю. Он у меня сварен на сельдерее, всякой разной зелени. Лук здесь, морковь, много всего. И вот сейчас будет... полчасика где-то варится вот эта вот зажарка, чтобы лук растаял, чтобы он не чувствовался в супе. Нарезала свеклу. Сегодня крупно получилось, потому что она была мягкая и на терке вот не терлась. И режу вот помидорки. Помидор люблю, когда в борще много помидор. Пеленые яйца, лишь бы поели. Вова вчера попросил яйца перепеленные купить. В магазине увидел, захотел. Вкусно? Да. Ну, хорошо. Дай ложку. Угу. Я чуть-чуть подсолю вам. Мама, зачем мама Клим меня позвал домой? Кушать. А что я не мог принести? Вов, кушай с нами, со всеми. Нам без тебя скучно. И хватит залипать уже. Да. Большой гагрядую. Молодец. У меня горячая. Тоже горячая? Нет. Тоже дуешь. Будешь еще сок? Нет. Я хочу. Иди на кухню кушай. Я не хочу. Что вы тут делаете, девчонки хорошенькие? Катаюсь. Как ты катаешь? Покажи, Софу.
Ой, супер, молодцы. Только от компьютера подальше. Сели борщ кушать. У Вовы с отдельное питание, у него чечевичный суп. Он не любит борщ. Девчонки любят, да? Да. Вкусно? Да. Yes. Вов, не порти аппетит людям. Yes. Давай с хлебушком. Марта, давай ты не будешь баловаться. Вот Софочка потихоньку привыкает к моей еде. Даже говорит, как? Няма. Няма-няма. Чесечки мои любимые. Что? А знаешь что? Ты все-таки переодел футболку. Сними, пожалуйста, хотя бы пока ешь, а? Ну сколько можно переодеваться? Мама. Вот Мартуся показывает, как она выросла. Ты уже совсем большая девочка. Представляете? Ну-ка, выйди. Я Мартуся одела платье мое из детства. Ой, ударилась все-таки. Когда я была маленькая, я его носила. Вот моя мама сохранила его. Сейчас очень даже актуально. А Мартуся сохранит его для своей доченьки, да? Да. Все, пойдем гулять. А это... Девчонки, что вы ждете? Да. Им здесь весело. А? Софочка, расскажи. Что вы сейчас кушать будете? Клубнику! Няма! Няма-няма! Няма! Вот деда Вова ему рвет клубнику. А эта бабуля придумала лайфхак, чтобы соседские коты не ходили по грядкам. Они здесь любят гадить. Каждое утро мама просыпается. Представляете, вот помидор один сломан, два сломано, еще здесь нагажено. В общем, у них здесь туалет. Ой, обидно даже. Жалко, конечно. Ну, вот мама каждый день пересаживает по одному. И что сделаешь вот с этими котами? Ночное поедание супчика. Короче, когда Вова голодный, он и борщ готов есть. Ну как, борщ, Вов? Нормально. Нормально? Говорил, не любит. Я не знаю, как их посадить, чтобы они поели нормально. Марта, сядь, пожалуйста. Молодец. Хороший котик. Давай его назовем. Феня. Да. Нет. Да. Фредди. Нет, ну Фредди как-то он же беленький. Давай. Фредди, он... Давай Рекс. Нет, давай Барби. Хорошо. Давай. Нет, давайте Димон Лимон. Давайте Катя. Нет, это будет девочка-котик. Она, видишь? Димон Лимон. С бантиком. А, Милана, давайте ее. Такая красивая Милана. Киса, очень да. Похожа на настоящую. Марта хотела кошечку, и вот она у нее есть теперь, да? Она теперь немногая. Ну, чуть-чуть подсохла, да, я ее стирала. Ну-ка, давай. Ну, вот тут все равно мокрая снизу, она и внутри мокрая. Мам, я не буду спать. Нет, она мокрая, мы ее рядышком положим. Завтра будет жара, повесим, она быстро высохнет. Хотя завтра дождь обещали. Ну-ка на. Мартуся! Давай. Марта! Мам, что это за черное?